нищего, бездомного коллегу, когда вас я встретил на пути. И отдал всего одну монету, отвернувшись, торопясь пройти. Все мы в этом мире что-то ищем. Больше верим вере, чем словам. Я себя представил эти нищие. То же самое советую и вам. На дорогах, на краю окраин, всюду заклеймённые молвой, вы стучите в закрытых ставен. Сам не отвечает вам холой. Вы минуете проезды и проселки, словно тень выходного дня. Подбирая брошенные корки, я как грызки яблоку при дня. И пристев на время у колодца, чье богатство камни и вода, верите, что все еще вернется. Просто не вернется никогда. Поздней ночью, в марте или в мае, входите в большие города. Поезда, машины и трамваи здесь не стоят похожи никогда. Ищите на ощупь переулки, подъезды чуть-чуть теплее, подбирая мокрые окурки, прячетесь в подворотнях от людей. Но людей все меньше, пахнет серой. Все в плену заплат или долгов, всех не прокормите с этой верой, никогда не кормят никого. Хмурится рой дождливый вторник, в парке с облетевшей листвой вас найдет в пыли уставший дворник, тихо покачает головой. Он стоит над вашим временным телом, еще теплым, свернутым в комок, думая, что сделать первым делом, позвонить начальству или в морг. Сделал выбор, дворник в морг позвонит, и машина заберет ваш труп. И потом вас никто не вспомнит. А пока возьмите этот труп.